Это Алина и Константин Витковские. Именно они создают те самые сумки мечты Витковски, которые купили уже более 35 тысяч девушек России и не только. Эта пара уже 5 лет изготавливает сумки в городе Ростове-на-Дону. Алина – бигбосс номер 1. Она отвечает за дизайн сумок, контент и постоянный поток идей. Ее сильные стороны – видеть прекрасное во всем, работоспособность, прямолинейность и навыки SMM. Константин – бигбосс номер 2. Он отвечает за производственную часть компании и руководит отделом отправок. Сильные стороны – стрессоустойчивость, умение слушать, договариваться и управление людьми. Вместе они создают не просто сумку, а то праздничное настроение, которое девушки ощущают при покупке новой сумки Витковски.